Традиционное застолье у кавказцев наполнено незыблемыми правилами по отношению к возрасту гостей и членов семьи, списку блюд во время трапезы. Народы Кавказа славятся своим гостеприимством. А что самое главное при встрече гостя? Конечно же, ароматная и вкусная еда. Кавказские народы во многом схожи не только традициями, но и предпочтениями в еде. И кухня имеет много общих черт. Наличие благодатных пашин, благородных гор с обилием душистых трав, благоухающих садов, большого количества солнечных дней, всего того, чем природа щедро одарила этот регион, сказывается на выборе продуктов. Кавказская кухня отличается обилием мяса, кисломолочных продуктов, мучных изделий. Вкусы у кавказцев, конечно, схожие, но готовят они все по-своему, вкладывая в каждое блюдо частичку души своего народа. У абазин много блюд из мяса домашней птицы. Из куриного или мяса индюка готовят национальное блюдо ктуч-дзырдза, дословно «курятина в соусе». Мы выбрали классический рецепт его приготовления. Сегодня мы будем готовить традиционное абазинское блюдо ктуч-дзырдза соус из курятины. Но перед этим я хочу показать, как правильно по нашим обычаям обработать и разделать курочку. Но успех приготовления хорошего блюда, этого блюда, зависит от хорошо подобранной, упитанной, откормленной курочки и хорошего домашнего топленого масла. И то, и другое у нас есть, так что приступим к приготовлению. Для начала наши предки убирали прежде всего вот эти все острые места. Убираем у крылышек кончики. И сразу же вот это считалось харамным местом, копчик. Если у нас есть хорошее топленое домашнее масло, нам вот этот жир абсолютно не нужен. Мы его убираем. Все, у нас готова курочка, начинаем ее разделывать правильно. Прежде всего начинаем с крылышек. Убираем крылышки, затем отрезаем бедро и голень. Бедро и голень тоже разрезаем. Теперь у нас осталась грудинка и ребрышки. Можно вот так разделить и пополам еще. И здесь остался у нас осталась шейка, ребро и гузка. Но это я хочу сразу сказать, что вот эту гузку ни в коем случае не давали мужчинам. Даже дома, в кругу семьи, его подавали только детям или женщинам в семье, но не гостям. Ее тоже вот так же можно пополам сделать. Вот у нас разделанная правильно курица. Мы ее будем сейчас мыть. Мы тщательно промываем каждый кусок мяса. Обычно у нас принято 3 раза промывать. Обязательно 3 раза. Мы промыли курочку, мясо у нас готово. Ставим воду.
Как только вода закипит, мы закладываем мясо. Солить ее нужно почти перед самым концом. Во время варки обязательно снимаем пену, потому что если ее не снимать, пену, у нас соус будет горчить. После этого еще бульон процеживаем через мелкое-мелкое сито и цедилку. Теперь я хочу показать вам, какие куски мяса кому предназначены. Мясо у нас сварилось. Мы его посыпали чесночной солью, закрыли крышкой, и минут на 30 мы ее оставили, чтобы мясо пропиталось чесночным запахом. Но сейчас я хочу показать, кому какие куски мяса по нашим обычаям можно подавать. Вот тут куски мяса, которые можно кушать только в своем кругу семьи. Я уже сказала, что гуску ни в коем случае не подают мужчинам, даже дома, если сварили курочку, не надо подавать. Вот эти крылышки можно подавать и гостям, молодым невесткам, молодым женщинам и девушкам. Но тут такой смысл, что девочки что девочки обязательно должны у нас выйти замуж, улететь из домашнего очага. Вот такой смысл. Это обычно девочкам дают. Вот этот кусок у нас кусок грудинки. Его можно подавать и мужчинам, старшим, гостям. В кругу семьи это подаем старшему семьи, мужчине. Вот это кусок бедро и голень подают в гостях старшим женщинам. Гостям, старшим женщинам. Это все можно подавать, вот я сказала, куски грудинки мужчинам. Но и молодым парням тоже можно вот это тоже подавать. Но старшим обязательно это такие части, которые только для старших и гостей. Ну а теперь давайте приступим к самому процессу приготовления ктушдзурдза. Для этого у нас все ингредиенты собраны. Это у нас топленое домашнее масло, бульон процеженный, мука, чесночная соль, лук нарезанный, репчатый лук нарезанный мелко-мелко. Это у нас паприка. Немножко добавила перец чили и красную паприку. И чеснок, пропущенный через давилку. Сперва мы сейчас разогреем масло. Это у нас домашнее топленое масло. У нас уже масло подогрелось, я насыпаю муку. Муку я обычно беру сколько возьмет. Вот здесь, медленно помешивая, сразу будет видно, и запах будет ароматный идти, и мука приобретет такой золотистый кремовый оттенок. Минут, это примерно 5-8 минут, где-то я вот так поджариваю. Я уже чувствую аромат, можно уже положить лук. Лук не должен быть коричневым, он как бы карамелизируется, поднимается на поверхность, становится прозрачным. Цвет лука. Вот этот момент важно не упустить. Но и сырой лук тоже, нельзя его оставлять сырым. Это опытные хозяйки, кто готовит, сами знают, когда этот процесс начинается. Этот момент самый ответственный. Поэтому стараемся прежде всего научить молодых
хозяек, невесток, вот, чтобы они не упускали вот этот момент, внимательно следили за этим. А дальше уже попроще идет процесс приготовления. Лук у нас еще сырой, вот видно даже по лопатке. Чуть-чуть еще поджарим. Вот теперь я начинаю готовить перец, паприку. Заливаю бульоном, чтобы перец равномерно растворился в соусе. И по стенкам прямо вот так наливаем перец. Вот здесь, вот этот момент я хочу подчеркнуть. Раньше я этого не делала, но потом мне подсказали, и это мне больше понравилось. Вот в этот момент я добавляю чеснок, пропущенный через давилку, обжариваю его. Многие этого не делают, но мне он понравился лично. Пусть попробуют и так, но многие не делают, я хочу сказать. Но совсем другой вкус, когда чеснок поджаривают вот в такой момент. После того, как положили перец, минут 5-10 вот так можно поджарить, не боясь, что лук уже пережарится. Бульон я добавляю постепенно, не сразу весь, а постепенно. Томлю соус. Вот на этот момент я тоже хочу обратить внимание. Вот у нас сейчас масса стала как мамалыга. Начинает масло появляться на стенках сосуда. Вот здесь важно хорошо протомить соус. Вот вы видите, как масса отстает от стенок. Уже масло появляется. Вот здесь можно хорошо, не боясь, что все подгорит, хорошо протомить всю массу. Так, теперь я до конца залью бульон. Доведу соус до нужной нам густоты. Вот у нас уже масло появилось по краям. Вот теперь важно медленно размешивать, потому что если мы размешаем быстро, у нас масло просто исчезнет, растворится в соусе. Это признак того, что соус готов. Мы еще немножко посолили, у нас соли не хватало, чесночной солью. Теперь вот у нас масло по краям появилось. Уменьшили огонь до минимального. Теперь пусть томится. Еще минут 5 мы размешиваем соус и оставляем томиться. За это время масло поднимется наверх. Блюдо в основном готово, можно уже подавать на стол. Приятного всем аппетита. Я рада буду, если вам понравился мой рецепт. Прихватываем немножко масла, чтобы сверху она у нас была.